Здравствуйте, меня зовут Кондрашенкова Оксана. Я консультант фирмы «Новая Цифея». И сегодня в этом видео я расскажу вам, как внести запись в СЗВ-ТД отчет, если внешний совместитель у вас стал основным работником. По рекомендации Минтруда есть два способа внесения перехода такого работника из внешних совместителей на основное место. Первый способ – это когда трудовой договор по основному месту работы расторгается, а по месту работы совместительства заключается дополнительное соглашение, и сотрудник переводится на основное место работы с изменением режима работы и соответствующих параметров. Давайте посмотрим, как в камине 3.5 и аналогично в 3.0 сформировать данный перевод. Перевод мы формируем документом изменения. Находится он в разделе «Кадровые» в журнале «Общее», либо исключительно через кадровый журнал. Мы заполняем, выбираем нужного сотрудника, проставляем номер приказа. У нас автоматически подтягиваются старые данные, изменяем их на новые. У нас место работы было совместитель, стоял признак «да», новые данные, основное место работы нет. Ну и для большего эффекта изменим количество ставок. Проводим данный документ, не забываем формировать записи ТК галочку и давайте заполним СЗВ-ТД. Что же у нас получится? Создаем отчет, отчетный период июнь, заполнить все. Как мы видим, у нас подтягивается прием. Обязательно обращайте внимание, что если по данному сотруднику не было кадровых изменений, то у него должна быть вторая строка при наличии изменений, первых изменений уже в этом году. Как видим, у нас у сотрудника появился прием с 2019 года, подтянулся. И давайте посмотрим, что у нас на печатной форме. Печатную форму мы видим, что у нас вывелся наш прием и перевод. Но перевод стоит здесь с признаком является совместитель. Что же делать? Да, это действительно такая небольшая ошибка камина, но мы сейчас ее исправим. Закрываем наш отчет. Заходим обратно в документ изменения. Убираем галочку «Формировать записи ТК». Эта запись у нас формируется неверно. И создаем новую запись в электронную трудовую книжку. По кнопочке на правой крайней панели «Записи ТК». Формируем события. Выбираем режим мероприятия, режим работы мероприятия, вид мероприятия перевод. Подбираем сотрудника. В правой части заполняем все необходимые данные, обязательно основное место работы, подразделение, должность и основание. Приказ, номер и дату. Нажимаем ОК. Теперь давайте еще раз формируем наш отчет СЗВ-ТД за июнь. Как мы видим, опять у нас те же самые строки, но давайте выведем на печать. Опять же видим прием, первая строка, нам все ясно, да, является совместителем. А вот уже вторая строка изменилась, более корректно для нас. Здесь нет признака является совместителем. Данный отчет мы с вами можем отправить уже в пенсионный фонд. Второй способ принятия сотрудника на основное место работы является более простым. Это означает у нас увольнение с места совместителя и прием его на основное место. Как я думаю, вы уже знаете, это делается стандартными документами. Сначала мы увольняем сотрудника с места совместителя документом увольнения. Обязательно тоже не забываем проставлять галочку «Формировать записи ТК». И затем формируем на следующий день прием. Также по всем параметрам, но уже с основным местом работы, без признака внешний совместитель.
Давайте сформируем отчет СЗВ ТД. Заполним. Да, и теперь у нас сформируются 3 записи. Первое – это прием, который был совершен еще в прошлом году по месту внешнего совместительства, увольнение и еще один прием, но уже на основное место. Давайте посмотрим, что у нас отразилось на печати. Как мы видим, прием с признаком является совместителем, увольнение и прием уже без признака совместительства. На этом все. Спасибо за внимание.